When Rasulullah sallallahu alaihi wasallam migrated to Medina, he made first khutbah. So that's very important. It was first message of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to the people of Medina. And in that khutbah, Rasulullah said, Ahibbullah fi kulli qulubikum. That we should love Allah subhanahu wa ta'ala with whole of your heart. Normally, people love Allah subhanahu wa ta'ala but with half of the heart. In the other half of the heart, they have the love of dunya, love of their beloved, maybe some woman, or love of the wealth. But they don't love Allah subhanahu wa ta'ala with whole of the heart. So it is very important that we should try to love Allah subhanahu wa ta'ala with whole of our heart. Когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, переселился в Медину, то он сделал первую хутбу людям, где он сказал, что каждый человек должен любить Аллаха субхану ва тааля полным сердцем, всем сердцем. К большому сожалению, в наше время мы любим Аллаха субхану ва тааля, но не всем сердцем, так как половина нашего сердца занята дуньей или любовью к творениям, женщина любит какого-то мужчину, человек любит богатство. Поэтому мы должны постараться любить Аллаха Тааля полным сердцем. Allah subhanahu wa ta'ala said in Quran Majid, Furqan Hamid, Ma ja'ala Allahu li basharin min qalbayn fi jawfi. We have made no human being with two hearts in his chest. So there is only one heart. And one heart should be given to only Allah subhanahu wa ta'ala. So it means that we should love with Allah subhanahu wa ta'ala with our whole heart. Аллах субхану ва тааля в Коране сказал, что Он не создал ни одного человека, у которого есть два сердца. То есть одно для Аллаха, другое для кого-то еще. И Аллах субхану ва тааля создал сердце в человеке для того, чтобы оно любило только Аллах субхану ва тааля. Поэтому мы должны стараться, чтобы изменить свое сердце, для того, чтобы полюбить только Аллаха субхану ва тааля. This heart is the house of Allah subhanahu wa ta'ala. That is why we say Qalb-e Abdullah Arshullah. That the heart of the person is the Arsh of Allah subhanahu wa ta'ala. So it is the heart of Allah subhanahu wa ta'ala, it is the house of Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah subhanahu wa ta'ala does not like that there should be anyone else in my house. Говорится, что сердце это дом Аллаха субхану ва тааля. Поэтому говорят, что сердце это арш Аллаха тааля. И Аллах говорит, что этот дом это только мой дом. И Он не хочет, чтобы в этом доме был кто-то еще. There is a hadith Qudsi, لا يسعني أرضي ولا سمائي ولكن يسعني قلب عبد مؤمن. That you understand the meaning? Sheikh कहाँ है? Sheikh है ना? Вместиться в сердце на земля. Он охватил любовь до бедного сердца. Я не помещаюсь в сердце. Не в земле и на небесах. Нет достаточно веса. Аллах субхану ва тааля, в хадисе Кудси говорится, что Аллах субхану ва тааля говорит, я не смогу вместиться ни в землю, ни в небо. То есть, куда я смогу вместиться, это только сердце му'мина. Сердце верующего человека. Вместиться любовью. То есть любовью вместиться. Поместиться в любовь. So the heart of a person, of a moment, is the house of Allah subhanahu wa ta'ala. We can understand from an example, if we have made a house, and some person who is ghayr mahram, he tries to enter in the house, we dislike it. And if some family member give him permission to come,
We are angry with him. Why you permitted him to come in my house? It is my house. No one else can come in. Similarly, when we permit shaitan or some other love to enter in our house, Allah subhanahu wa ta'ala gets angry. He says, why you let other enter in my house? It is my house. Например, если у человека есть дом, и в нем живут женщины, то каждый мужчина не будет доволен, если в этот дом будет без его разрешения заходить кто-то, чтобы увидеть его женщин. Также Аллах Субхану ва Тааля, Он обладает, Он владелец наших сердец, и дом это, сердце это дом Аллаха Субхану ва Тааля. Поэтому Аллах Субхану ва Тааля будет очень недоволен, если в это сердце зайдет любовь помимо к чему-либо или к кому-либо, помимо Аллаха Субхану ва Тааля. Now there is a question that why a person should love Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah he replied, Ahibbullah lima yaghzukum min ni'amihi. That you should love Allah subhanahu wa ta'ala because He has blessed you with so many of His bounties. Allah subhanahu wa ta'ala gave us health, He gave us brain, He gave us things to eat, He gave us the dress, whatever we have in this world, Allah subhanahu wa ta'ala has given us. So because He has blessed us with so many bounties, we are grateful to Allah subhanahu wa ta'ala. That's why we should love Allah subhanahu wa ta'ala. Тогда возникает вопрос, почему человек должен любить только Аллаха Субхану ва Тааля? И ответ на этот вопрос очень простой. Потому что все ниматы, все блага, которые мы имеем, это от Аллаха Тааля. Аллах Субхану ва Тааля дал нам здоровье, Аллах Субхану ва Тааля дал нам средства к существованию. Абсолютно все, что мы имеем, это принадлежит Аллаху Тааля. И Он единственный, который достоин этой любви. We have experienced that the animals, they love their owner because the owner gives them food. Even the lions, they love the person who keeps them and who feeds them food every day. So if the animal, they love their owners, we are human beings. We should love our owner. He is Allah subhanahu wa ta'ala. He is giving us food. If Allah subhanahu wa ta'ala does not give us food, we could not find it anywhere in this world. Whatever we have is from Allah subhanahu wa ta'ala. Мы можем заметить, что даже животное любит своего хозяина. Почему животное любит своего хозяина? Потому что хозяин кормит его. Аллах, даже лев, и то такое вроде бы строгое животное, но оно все равно любит своего хозяина, потому что он кормит. Мы не животные, мы люди. И наш хозяин это Аллах Субхану ва Тааля. Аллах Субхану ва Тааля тот, кто нас пропитает, тот, кто дает нам пищу. И если мы не будем его любить, это будет несправедливо. Normally there are 4 reasons to love someone. Number 1 is Kamal, is excellence. When someone has achieved excellence, people love him. Even in sports, those people who are the champions in football, in cricket, in boxing, people love them due to their excellence in their field. Similarly, those who are scholars and big scholars, people love them because they have knowledge. So, people love due to the excellence. If we see Allah subhanahu wa ta'ala, then Allah subhanahu wa ta'ala has got all the excellence. He has so many characteristics that if all the oceans of the world, they become ink, and all the trees of the world could be cut into the pens. And with these pens and with this ink, if the characteristics of Allah subhanahu wa ta'ala are written, we are not able to write it. Allah subhanahu wa ta'ala has so many characteristics. قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا.
So if we see the Kamal of Allah subhanahu wa ta'ala, we feel that we should love Allah subhanahu wa ta'ala. Обычно люди любят кого-то из-за его совершенства. То есть, если кто-то обладает каким-либо совершенством, человек влюбляется в это творение. Например, спортсмены или ученые. Человек любит какого-то спортсмена из-за его достижений, или ученого из-за его знаний. Но кто имеет самое высокое совершенство? Это Аллах Субхану ва Тааля. Все его качества, которые ему принадлежат, если мы возьмем из океанов сделаем чернила, и из всех деревьев сделаем ручки, и напишем все его превосходства, которые он имеет, этого не хватит. О чем шейх прочитал аят из Корана, где говорится об этом. Поэтому каждый из нас должен стараться любить Аллаха Субхану ва Тааля. Это первая причина. Then second thing is mal, wealth. Those people who are very rich and wealthy, people try to have good contacts with them. They say we love them because they are wealthy people, millionaires and billionaires. If we see Allah subhanahu wa ta'ala, then He has all the treasures of this world and the akhirah. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. All the treasures of the skies and the earth they belong to Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala has all the wealth of this world and the hereafter. So if we see from this angle, then our heart says that we should love Allah subhanahu wa ta'ala. Вторая причина, по которой люди любят кого-либо, это богатство. Если человек богатый, то к нему автоматически начинают притягиваться люди. Но кто обладает всем богатством? Это Аллах Субхану ва Тааля. Аллах создал абсолютно все. Аллаху принадлежит все, что на небесах и на земле. Если мы будем рассматривать вопрос любви даже с этой точки зрения, то все равно мы вернемся к тому, что каждый из нас должен любить Аллаха Субхану ва Тааля. Few days back there was a news on the internet that the astronauts have found a planet which is called Diamond Planet. It is all made of carbon and it is in the world and its width is 4,000 kilometers. And they say that it has the excellence. Whatever an excellent diamond should be, it has all the excellence. It's flawless diamond. So big is there in the world. SubhanAllah, it is one thing. And this belongs to Allah subhanahu wa ta'ala. So it means that if we want to love someone who has wealth, then we should love Allah subhanahu wa ta'ala because He has all the treasures of this world and the akhirah. Недавно, 2 дня назад, шейх говорит, что он прочитал новость в интернете, что была найдена астрономией какая-то планета, которая как бы полностью состоит из алмазов. То есть очень дорогая. Но кто хозяин этой планеты? Это Аллах Субхану ва Тааля. То есть если мы будем даже смотреть на вопрос любви с этой точки зрения, мы опять-таки вернемся к тому, что достоин любви только Аллах Субхану ва Тааля. And the third parameter why we love someone is the beauty. A beautiful person is loved by the other people. So if we see from this angle, then Allah subhanahu wa ta'ala is the most beautiful of all. Rasul Sam, he said, Allahu Jameel wa yuhibbul Jamal. That Allah subhanahu wa ta'ala is Jameel. He is beautiful. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala who created the beauty, how much His own beauty will be. Can we imagine how beautiful will be Allah subhanahu wa ta'ala? So we should try to love Allah subhanahu wa ta'ala because He is the most beautiful. Третья причина, по которой люди влюбляются в кого-либо, это красота. Если человек бывает красивый, или женщина красивая, или мужчина, то, соответственно, противоположный пол начинает влюбляться в этого человека.
Но если мы рассмотрим красоту Аллаха Субхану ва Тааля, то Аллах Субхану ва Тааля в хадисе говорится, что Аллах сам красив и любит красоту. И Аллах Субхану ва Тааля это тот, кто создал эту красоту. Следовательно, если даже мы будем рассматривать вопрос с этой точки зрения, то мы опять вернемся к тому, что каждый из нас обязан любить Аллаха Тааля. Speak closer to the mic, that the other mic as well. Your voice is not very just close to speak closer to this one. Come closer, please. Come closer, please. Little bit closer. So if we see from all these angles, then Allah subhanahu wa ta'ala has all the characteristics, all the kamal. Allah subhanahu wa ta'ala has all the wealth of this world and the akhirah. Mal. And Allah subhanahu wa ta'ala has the excellence. And Allah subhanahu wa ta'ala is the most beautiful. So from all these four parameters, our heart decides that we should love Allah subhanahu wa ta'ala. He should be our beloved. Our all love should be only for Allah subhanahu wa ta'ala, not for anyone else. And the objective of this suluk, tasawwuf, is that we should love Allah subhanahu wa ta'ala with whole of our heart. Our whole love should be for Allah subhanahu wa ta'ala. This is the objective. It has been mentioned in the Quran, وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ, that those people who are mu'min, they love Allah subhanahu wa ta'ala strongly. So we should love Allah subhanahu wa ta'ala strongly from our heart. Итак, если мы еще раз перечислим совершенство, знание, красоту и богатство, то мы поймем, что все это принадлежит Аллаху Субхану ва Тааля. Следовательно, мы должны стараться любить Аллаха Субхану ва Тааля всем своим сердцем. И единственная цель сулюка – это научиться или получить любовь к Аллаху Тааля полным сердцем. Чтобы в этом сердце больше не осталось любви к творениям. Только любовь к Аллаху Субхану ва Тааля. О чем говорит Аллах Субхану ва Тааля? وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. Те, которые уверовали, больше всего они любят Аллаха Тааля. Now we should try to see whether we love Allah subhanahu wa ta'ala or love someone else. It's very easy. For example, if we are walking on the street and there is ghair mahram and we look towards her, it means that the love for ghair mahram is more than the love of Allah subhanahu wa ta'ala. If we loved Allah subhanahu wa ta'ala, we will do whatever Allah subhanahu wa ta'ala is telling us to do. If we do not obey Allah subhanahu wa ta'ala and look towards ghair mahram, it means the love of ghair mahram is more than the love of Allah subhanahu wa ta'ala. Как можно проверить, чем занято мое сердце? Кого оно больше любит? Аллаха или что-то еще? Например, каждый из нас может оказаться на улице. И если перед ним окажется кто-то из гhair mahram, тот, на кого ему запрещено смотреть, и он поднимет свой взгляд и посмотрит на это, то это признак того, что человек любит больше творения, чем Аллаха Субхану ва Тааля. Почему? Потому что сам Аллах Тааля приказал нам не смотреть на гhair mahram. Если мы нарушаем этот приказ, это признак того, что в нашем сердце любовь к творению больше, чем любовь к Аллаху Тааля. Second thing, that if we speak lie due to the wealth, we are doing our business, but we are not transparent. We speak lie with the people due to the wealth. It means that we love the wealth more than love of Allah subhanahu wa ta'ala. Those people who do not give zakat, or those people who cheat others,
they misuse the wealth of other people. So it means they love wealth more than the love of Allah subhanahu wa ta'ala. Вторая причина – это богатство. Например, человек, как определить, больше он любит деньги или он больше любит Аллаха субхану ва тааля? Например, человек, который занимается бизнесом, он начинает обманывать других людей. Это признак того, что у этого человека в сердце любовь к деньгам больше, чем любовь к Аллаху тааля. Или человек, который должен платить закат. Если он не платит этот закат, уходит от заката, это признак того, что у этого человека в сердце любовь к деньгам больше, чем к Аллаху тааля. Так как Аллаху тааля приказал нам выполнять, говорить правду и выполнять фарз, то есть платить закат. And if we make our salat qaza, we keep sleeping in the fajr, we keep sleeping at the isha time, it means we have the love of our nafs more than the love of Allah subhanahu wa ta'ala. And if we eat haram from international restaurants, it means that we love our nafs more than the love of Allah subhanahu wa ta'ala. So we can easily make a judgment how much we love our nafs and how much we love Allah subhanahu wa ta'ala. It's very easy to figure it out. Третий пример, который приводит шейх. Например, человек просыпает намаз, то есть он делает его када. В каком случае это происходит? Когда человек любит сон, то есть свой собственный нафс больше, чем он любит Аллаха субхану ва тааля. Или человек начинает есть харамную еду, только потому, что она кажется ему вкусной. Это признак того, что человек любит свой нафс больше, чем он любит Аллаха тааля. Или человек идет в какой-то ресторан современный, для того, чтобы просто получить удовольствие. Это признак того, что человек больше любит Аллаха, свой нафс, чем Аллаха субхану ва тааля. То есть определить это не так сложно. Anyone who has the love of Allah subhanahu wa ta'ala, he will try to do everything according to the commandments of Allah subhanahu wa ta'ala. So we will respect Sharia, we will do whatever we have been told by our Prophet sallallahu alaihi wasallam to do. We will act upon Sunnah. So we will try to do everything according to Sharia if we love Allah subhanahu wa ta'ala. И признак того, что человек любит Аллаха субхану ва тааля, это когда он начинает действовать на основании шариата. Когда он начинает досконально выполнять приказы Аллаха субхану ва тааля. Когда он начинает досконально следовать сунне пророка саллаллаху алейхи вассалям. Это есть признак того, что сердце человека начинает любить Аллаха тааля больше, чем все остальное. And when we start to make our salat, make our prayer, then we get lot of thoughts of dunya and lot of thoughts from shaitan. So if we are busy in those thoughts, it means we love those things more than the love of Allah subhanahu wa ta'ala. If the love of Allah subhanahu wa ta'ala was dominating our heart, then in our namaz we will not get any bad thoughts from our nafs or from shaitan. So we will make our namaz with full concentration. If we do not make our namaz with full concentration, it means the love for makhluk is more than the love of Allah subhanahu wa ta'ala. Третий признак, который упомянул шейх, это наш намаз. У каждого из нас, когда он начинает молиться, возникают всякие мысли от нафса или от шайтана. И они заполняют сердце этого человека. Признак того, что человек любит Аллаха субхану ва тааля больше, чем дунья, это когда сердце этого человека во время намаза бывает полная концентрация. То есть он полностью сконцентрирован на Аллахе субхану ва тааля. Если эти мысли у нас в намазе в сердце присутствуют, это признак того, что человек любит махлюк, любит творение больше, чем он любит Аллаха субхану ва тааля. This is the reason that those people who love Allah subhanahu wa ta'ala, they make their salat on time, they make muraqabah on time,
they make the recitation of Quran on time. They are always busy in good things. And those people who do not love Allah subhanahu wa ta'ala with whole of their heart, they are busy in dunya, dunya, dunya. So we can easily understand how much we love Allah subhanahu wa ta'ala. Те люди, которые на самом деле любят Аллаха Тааля, они никогда не пропускают свой намаз, они всегда читают его вовремя, они вовремя совершают муракаба, они читают Коран, то есть они заняты только благими деяниями. И наоборот, те люди, которые больше любят дунья, они постоянно заняты мирскими делами. Now the question is that how we can love Allah subhanahu wa ta'ala more and more. There are two ways. Number one, that we should remember Allah subhanahu wa ta'ala as much as we can, excessively. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha zikran kaseera. For those who you believe, you should remember Allah subhanahu wa ta'ala excessively. So we should remember Allah subhanahu wa ta'ala excessively. Excessively means that we should love Him even we are standing, we are sitting, and we are laying down on our bed. It does not mean that we should remember Allah subhanahu wa ta'ala for 15 minutes and 20 minutes. No. If we love Allah subhanahu wa ta'ala excessively all the time, whenever, whatever we are doing, our heart will be remembering Allah subhanahu wa ta'ala. So this is the indication. Rijalullah tulhihim tijaratum wala bayun an dhikrillah. Those people who do not forget Allah subhanahu wa ta'ala, even they are doing their business, their tijarat. They are selling things, they are purchasing things, still they remember Allah subhanahu wa ta'ala. Когда возникает вопрос, каким же образом, что я должен сделать, чтобы полюбить Аллаха Субхану ва Тааля? И первый вариант – это много делать зикр Аллаха Субхану ва Тааля. Аллах Тааля говорит: «Я айюхалладзина аману, узкуру Аллаха зикран касира». О те, которые уверовали, поминайте Аллаха непрерывно, многократно. То есть человек должен поминать Аллаха Тааля постоянно. Не в соответствии, стоит ли он, сидит или лежит. Алладина ядкурун Аллаха кияман ва кууна аля джунубихим. То есть в любом состоянии человек помнит Аллаха Субхану ва Тааля. Даже когда человек торгует и занимается бизнесом, как говорится в Коране, «Риджалун ля тульхихим тиджаратун ва ля бай'ун ан зикрилля». Такие мужчины, которых ни торговля, ни купля-продажа не отвлекает от поминания Аллаха Тааля. То есть это не 15-20 минут поминания, это 24 часа в сутки, постоянный зикр. Это приведет, иншаллах, к любви. And the second way of getting the love of Allah subhanahu wa ta'ala is to sit in the company of the Shaykh, whose heart is filled with the love of Allah subhanahu wa ta'ala. It is our observation, those persons who sit with the business people, they start loving business. Those persons who live in the company of the scientists, they love science. Those people who live in the company of those people who live in the company of those people who work on computer, they start liking the computer. So similarly, those people who sit in the company of those who love Allah subhanahu wa ta'ala, they start loving Allah subhanahu wa ta'ala. So to spend time in the sohbat of the Shaykh is the second reason of loving Allah subhanahu wa ta'ala. So we should try to spend our time more and more in the company of the Shaykh. И второй способ полюбить Аллаха Субхану ва Тааля – это находиться в компании с аулия, в компании с шейхом, то есть с тем человеком, чье сердце полно любви к Аллаху Субхану ва Тааля. Чем больше человек будет находиться с таким человеком, тем больше любви он получит. Это можно определить из опыта. Человек, который находится с бизнесменами, он начинает любить бизнес.
человек, который находится с другими людьми, которые заняты с компьютерщиками, он начинает любить компьютерное дело. Вот тот человек, те люди, которые будут находиться рядом с аулия, иншаллах, в их сердцах также будет появляться любовь к Аллаху Та'аля. Mawlana Rup Rahmatullah alayh, he wrote a poetry. Qal Rabi Guzar Marde Hal Shao Pesh Marde Kamile Pamal Shao Sad Kitabo Sadwarak Dar Nar Kun Jano Dil Ra Janebe Dildar Kun. Qalra be guzar marde halsha, that you should put all of your call means whatever we talk, in the feet of the person who has hal, who has action. And the person who has got the love of Allah subhanahu wa ta'ala, you should come and sit in his feet. And you should burn all of your books and all of your pages, but you should give your heart and mind to your Allah subhanahu wa ta'ala, to your Lord. Перевод этой поэмы, что человек должен оставить все абсолютно и прийти и сесть рядом с аулия и сидеть возле его ног. И человек должен сжечь все свои книги, которые он имеет, и прийти к тому, чье сердце имеет халь, чье сердце имеет любовь к Аллаху Та'аля, и опять-таки сидеть возле его ног. So we should try to increase the love of Allah subhanahu wa ta'ala in our hearts. That is the reason you people traveled and came here. This is the objective of your coming here, that the love of Allah subhanahu wa ta'ala should be increased in our heart. И каждый из нас должен постараться увеличить любовь к Аллаху Та'аля в своем сердце. И это была основная причина, из-за которой мы сюда приехали. То есть цель того, что мы приехали сюда, это получить любовь к Аллаху Субхану ва Та'аля. We speak about the awliya of this ummah, Hasan Basri Rahmatullah alayh, Rabia Basriya, Junaid Baghdadi, Bayezid Bustami. They were the people who loved Allah subhanahu wa ta'ala with whole of their heart. So those are the examples that we should follow in our life. Шейх упоминает имена тех аулия: Хасан Басри рахматуллах алейхи, Джунейд Багдади рахматуллахи, Рабия Басри рахматуллах алейхи. То есть это все эти люди, это аулия, которые для нас должны быть примером того, как нужно жить и чему следует. Hazrat Khaja Bahauddin Naqshband Bukhari Rahmatullah alayh, he was also one of the great awliya. Subhanallah, he used to love Allah subhanahu wa ta'ala from the whole of the heart. Then another Shaykh Khaja Abul Hasan Kharqani Rahmatullah alayh, I read in one of his books, he wrote that, "O Allah, you are witness that as I spent 73 years of my life and there was no one else in my heart except you. I spent 73 years of my life like this." So we should try to get such a life. Шейх также упоминает еще двух любимцев Аллаха Та'аля. Хазрат Баудин Накшбанди рахматуллах алейх. Это был великий аулия,
великий, влюбленный в Аллаха Субхану ва Тааля, и Абу Хасан Аль-Харкани рахматуллах алейхи. И шейх говорит, что он лично читал в одной книге то, что Абу Хасан Харкани рахматуллах алейхи написал, что «Я Аллах, я прожил 73 года в своей жизни, и за все эти 73 года ты свидетель, что в моем сердце не было никого помимо тебя». So these awliya were from your countries. Khaja Bahauddin Naqshband Bukhari rahmatullah alayh, Khaja Abul Hasan Kharqani rahmatullah alayh, Hazrat Khaja Baqi Billah rahmatullah alayh, he was from Samarkand, and he was the Shaykh of Imam Rabbani Hazrat Mujaddid al-Thani rahmatullah alayh. So in your area, there were thousands and thousands of mashayikh, and some of them, they were very significant. So your ancestors, they also loved Allah subhanahu wa ta'ala from the core of the heart. And now we should try to do the same. That's why you have come here, to get the love of Allah subhanahu wa ta'ala. So if you will make more and more zikr, it will be easy for you to get this love. So you are coming here, your time is now not your time. It is the time of Allah subhanahu wa ta'ala. You have given it to Allah subhanahu wa ta'ala. So in this day, you should always be attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala from your heart. Your hand should be busy in the work, but the heart should be busy in Allah, in remembering Allah subhanahu wa ta'ala. This is the first thing we should try to learn. Even if you are sitting here, don't talk about dunya. There are so many news of the world every day. But now we have come to get the love of Allah subhanahu wa ta'ala. So that's why no one should talk about politics, no one should talk about business, no one should talk about dunya. We should only talk about the love of Allah subhanahu wa ta'ala. This is the objective of our life. И шейх говорит, что все эти люди... И шейх говорит, что те аулия, которых он перечислил, это все люди были, в принципе, из бывшего СССР, Узбекистан, Самарканд, Бухара. То есть это наши предки с тех земель, с которых, в принципе, мы. И все это время, которое мы будем здесь находиться, наша единственная цель — это получить любовь к Аллаху Субхану ва Тааля. Для этого мы не должны, это не наше время, это время Аллаха Тааля. Для этого мы не должны здесь разговаривать ни про дунью, ни про политику, ни читать какие-то, обсуждать новости. Все это время, которое мы здесь находимся, мы обязаны постоянно в сердце держать Аллаха Тааля. Это первое условие, которое ставит шейх для того, чтобы прогрессировать в этом пути. Don't talk to each other about someone. Don't make rebirth. Don't talk about your education, children, family, about your health, about what is happening around. No. We have just come here for the love of Allah subhanahu wa ta'ala. So this time is not our time. It is the time for Allah subhanahu wa ta'ala. So try to remember Allah subhanahu wa ta'ala from the core of the heart all the time. So should be busy with Allah subhanahu wa ta'ala's remembrance. Шейх говорит, чтобы мы обратили внимание на те вещи, чтобы мы здесь не занимались гибатом, чтобы мы не говорили плохо о ком-то, чтобы мы не обсуждали свое образование, не обсуждали своих детей, свое здоровье, что все это время, которое мы находимся, мы обязаны в своем сердце постоянно держать Аллаха Тааля. Только заниматься зикром, потому что наша цель — это достичь любви к Аллаху Тааля. The verse of Persian, Mahar ke khandaim faramosh kardaim illa hadith yar ke takrar mi kunam. Whatever I remember, I forgot everything. And only I remember my beloved, and I don't remember anyone else. So we should be like this. Шейх прочитал поэму на персидском языке, в которой говорится,
что все, что я помнил, я это абсолютно все забыл. И в моем сердце нет воспоминания ни о ком, кроме как о своем любимом, то есть об Аллахе Та'аля. Мы должны постараться быть, как говорится здесь. So our time has been properly planned. Number one, we should sit down in small groups and we will learn the meaning of our namaz in this trip. What are the meanings of the words of namaz, of salah? Everyone should know what is the meaning of this word. So we will remember in our this time. Secondly, we will try to remember some of the sunnah dua, so that we should know when to make those duas. And then I will give time to all the brothers who have come. They can explain their own feelings, what lesson they are doing, so that I will listen to them, I will tell them whether they are doing fine or not. And if needed, then I will increase their lesson. So you will get the opportunity to sit with me and talk about your personal life, your family life, your maamulat, and to learn more closely what you have to do and what you have not to do. So there are 3 days, but inshallah there will be barakat in this time, and you will feel that we have spent 1 month in this at this place. The barakat will be so much inshallah at the end of the dua. Шейх говорит о том, что это время, которое мы здесь будем, оно очень спланированное. Первое, чем мы будем заниматься, это мы соберем маленькие халка, маленькие круги, в которых мы будем учить слова намаза. То есть, что мы читаем в своем намазе. Второе, о чем мы будем заниматься, это учить некоторые маснун дуа, которыми мы пользуемся каждый день. И третье, шейх говорит, что каждый из нас будет иметь возможность быть рядом с шейхом, объяснить ему свой халь, рассказать ему свое внутреннее состояние, для того, чтобы шейх сказал, правильно мы делаем свой урок или неправильно. И если на то будет возможность, или шейх поймет, что нужно, он увеличит нам, даст какой-то следующий урок. И иншаллах, эти 3 дня это мало. Но шейх говорит, по милости Аллаха будет такой баракат, что мы будем чувствовать, как будто мы провели целый месяц вместе. Spend your time like you are sitting in itikaf. Although you are not in the masjid, but you should spend your time like that. Your time is amanat of Allah subhanahu wa ta'ala, and every single moment is precious. So we have to spend it in learning our deen. We should spend it in the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. Это время, которое мы будем находиться здесь, мы должны провести подобно мы находимся в Итикафе. То есть все это время, которое мы будем здесь находиться, мы должны занять пустыми разговорами. Мы должны постоянно поминать Аллаха Та'аля. Только заниматься зикром Аллаха Та'аля, только учить дин. Это мы должны делать в течение всех этих 3 дней. Now we will start with the Khatam Khajagan of our Mashayikh, and then we will make Muraqaba, then we will make Maghrib. Сейчас мы прочитаем Хатам Хатиган, затем мы сделаем Муракаба, затем иншаллах прочитаем Магриб. درود شریف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل.
حسبنا اللہ ونعم الوکیل حسبنا اللہ ونعم الوکیل حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر غفرانک ربنا والیک المصیر. درود شریف. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا خفی اللطف ادرکنی بلطفک الخفی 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 یا خفی اللطف ادرکنی بلطفک الخفی. درود شریف. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا باقی انت الباقی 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 یا باقی انت الباقی. درود شریف. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا حول ولا قوة الا باللہ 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 لا حول ولا قوة الا باللہ. درود شریف. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين درود شریف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم والله ذو فضل على المؤمنين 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 درود شریف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون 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 درود شریف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا. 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 درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ایک تو آپ لیجیے. سبحان ربی العلی الوہاب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم أوصل وبلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا بعد القبول عنا هدية واصلة منا إلى طبيب قلوبنا وقرة أعيننا وشفيع ذنوبنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم إلى جميع إخوانه من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. وإلى آل كل وصحب كل رضي الله تعالى عنهم أجمعين. ثم إلى أرواح الأئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين. ثم إلى أرواح السادات الصوفية المحققين خصوصا العصادات القادرية والنقشبندية والمجددية والچشتية والشهروردية والكبرية والمدارية بتفاصيل الثلاثة الشريفة من سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه ومن سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه. ثم إلى روح شيخنا ومرشدنا حضرت خواجہ محمد فضل علی قریشی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. ثم إلى روح شيخنا ومرشدنا حضرت خواجہ محمد عبد المالک صدیقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. ثم إلى روح شيخنا ومرشدنا حضرت خواجہ غلام حبیب رحمۃ اللہ تعالی علیہ. نور اللہ مرقدہ تاب اللہ سراه وجعل الجنة الفردوس مثواه. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وذرياتنا من الحاضرين والغائبين كافة وعامة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Сейчас мы будем делать мураку. Закройте глаза, постарайтесь сосредоточиться на своем сердце. Думайте о том, что нур Аллаха Тааля попадает в ваше сердце.
Ваше сердце очищается изнутри, и изнутри говорит Аллах, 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 Аллах. Мы внимательно слушаем этот зикр.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان ربي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اے کریم آقا، ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ پوشی فرما. اللہ ہماری نگاہوں کو پاک فرما، دلوں کو صاف فرما، سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما. اپنے عشق کی آتش ہمارے سینوں میں پیدا فرما، ہمارے انگ انگ سے اپنے ذکر کو جاری فرما، روئے روئے سے اپنے ذکر کو جاری فرما، ہڈی ہڈی بوٹی بوٹی میں اپنی محبت پیدا فرما. اے کریم آقا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، نفس و شیطان کے مکر و فریب سے محفوظ فرما، آنے والے وقت کو گزرے وقت سے بہتر فرما، آنے والی زندگی کو گزری زندگی کا کفارہ بنا. میرے مولا، ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما. دوست جس مقصد کے لیے یہاں تشریف لائے ہیں، اللہ سب کے سینوں کو نور سے منور فرما، سب کو اپنی یاد والی زندگی نصیب فرما. اے اللہ، ہمیں نفس و شیطان کے مکر فریب سے محفوظ فرما. اے اللہ، اپنی رحمت کا معاملہ فرما، ہمیں اپنی یاد والی زندگی نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. Namaz time is only 5-7 minutes. So those people who want to renew wudu, they should make and get prepared for Maghrib Salat. Намаз будет через 5-7 минут, поэтому те люди, у которых хотят обновить вуду, пускай это сделают и готовятся к молитве. Tell them that they should not stand out in the corner. They should remain in. Всех, пожалуйста, прошу внимания, чтобы за дверь не выходили, находились только в этой комнате, чтобы не привлекать к себе внимания. تو نماز پہ بس کم 8 منٹ میں اذان ہے، 8 منٹ اذان نہیں ہے ابھی مگر ہم